Причины гастроэзофагальной рефлюксной болезни или рефлюкса. Далее может дойти до приступов пароксизмального ночного кашля, поражения голосовых связок, это всевозможные гранулемы, полипы, повреждение зубов, икота, апноэ, остановка дыхания. То есть вы видите, рефлюкс – это не только неприятное ощущение, что у меня там что-то жжет, печет. На самом деле это целый вот такой веер возможных осложнений.